на земле Приморья, и белые дома закрыли синь небес. Деревья дышат жадно, стоя, забыв, что здесь не дикий лес. Две ратуши заметны в переплете окон, вонзились пиками в сырые облака. Я уловил их дребезжание стекол, внизу шумит неспящая река. И звон колоколов в нее вдруг окунулся и полетел, как мокрый дрозд, в простор. Один раз, показалось, стрепенулся, потом затих, как снег, сошедший с гор. И это все как будто душу гладит. Закат здесь, как философ, провожает день и медленно бредет по водной глади. И набежавших туч нас укрывает тень. Еще уверен я, что кто-то страстно ждет мой новый импульс, который всем расскажет. Нет, не суметь мне перемазать душу в саже. А тут она и розы черной оживет. В сомнениях можно утонуть надолго и в долгой скорби заплутать во мрак. Прощать и расставаться, к счастью, разум наш мостак. Человеку войти в одну и ту же реку. Немало на своем веку мы шлепали по их песку, искали брода, жемчуг, рыбу. Представьте этот мир как глыбу песчаника. Она пока не искрошилась до песка, но бьет волна о край утеса, а мы не чувствуем износа.